Давайте, помножим. Ощутить теплоту. Ощутить. Самым активным фанатам просьба не перекрикивать микрофоны, просьба распутать шнуры. Вот, распутать. Просьба распутать шнуры. Распутать. Выгодь заработать вторую бутылку пивка. Никогда на сцене не был, давайте поддержим, может шубу Камон, поддержим семейный коллектив, ребята. Короче, предисловие, буквально 15 секунд. Конечно. Короче, кто с района, блядь, тот поет. Давайте сделаем рэпчик, ебать. Давайте. Воу! Бывает, бокалы на дерьмо, блядь. Район! Погромче. Петля упала, садила глухая, выбивается, но я не знаю, как я обычно выбиваюсь. Опля, прости, спешу, меня уже рождались. Большое кура, здоров, ебало, стреляет. Его 17, сидим на вышку, и отказаться не могу, ни одного мысли. Я по привычке научу, но совсем чуть-чуть. Здесь целая система, но там здоров, чтобы разбудить. Выбираем, куда сегодня клеится. Стать мотивом, правильно за это. Митица наберет, скажет, тролли были, ко мне попали, телек посидит. Хотя в момент, снимай штаны, я выкажу, ты сделаешь мне я честно не расскажу, как на дороге, я молодой, много раздуваю, ручки поднимаю, обещаю, я вас прокачаю, словарю, чаю, или что-нибудь покрепче, снова будет моя плечи, я много раздуваю, ручки поднимаю, обещаю, я вас прокачаю, словарю, чаю, или что-нибудь покрепче, снова будет моя плечи, здорово, пацаны, девочки, вчера мы пили, это процент, но без тебя я все скурили. Моя ладно, ты модный и закатуре. Запоминай вас закурить, будешь раз накурить. А сколько кассет подослать, кино вампиру похуй, что перестать не плакать, дома дрила. Кто-то накрыла, но не бил, сзади попила. Походу мама уже ищет, что дебила. Я хотел все понять, но с ним нравится. Дошел, перезвонит, с девушкой видать базарить. А по безуму можно дальше продолжать крутить за курить, бухать, сейчас по этим пьяным лицом. Кто-то тарабанит, кому-то звонит, вчерашний живет, я много дует, раздуваю, обещаю, я вас закачаю, говорю, чаю, или что-нибудь покрепче, снова новый вечер, снова плачу моя песня, я молодой, я много раздуваю, обещаю, я вас закачаю, говорю, чаю, или что-нибудь покрепче, снова новый вечер, снова плачет моя песня, я молодой, я много раздуваю, чаю, закачаю, говорю, чаю, или что-нибудь покрепче, снова новый вечер, снова плачет моя песня. Что, пацан идет пешком домой, братан, ты где живешь, в каком районе? Петровочка, Красавчик, 3 часа нормально. Петровочка, ты нет, косяк динамит. Я думаю, пройдет как 20 минут. Да. А все, один... А Христов, вставай! Ты тоже Христа будешь? А может мы устроим батл? Я думаю, может батл? Может батл двух участников? Нет, это семейный. Ребят, ловуки все выше, все. Вот, ребята, руки поднимайте выше, Наши пацаны выступают, наши донецкие пацаны выступают, руки выше, все, чего вы такие, блядь, Молодец! Больше шума, это был слот! Пэм-пэм! Фристайл.
всем понравилось? Какие? Есть? Давайте прикол, давайте. Табуретка. Ой, ебать, братан, давай делай рэп, ебать. Табуретка. Все согласны с темой табуретки? Табуретка, тема табуретка, прошу. Подожди, не спеши, сейчас бит включится, ты там темп отрегулируешь. Начинаем. Я на табуретке, сижу на ветке. И чё ты там копаешь бонды миди? Я не знаю, что здесь делать, брат. Ты знаешь, ты включай битот, что-нибудь зачитаем, вот. Руки поднимайте, братва, давай. Не сидите на табуретке, это ветка. Здесь будем делать рэп. Это жестко, блядь. Я в общем не фристайлер, ну так, что-то зачитать могу вам этот стайл, бля. Моя девочка качает для нее, бля, New Balance, поясни, скажи ей, блядь, она сразу ебало въедет. Короче, блядь. Короче, сейчас, сделаем, ебать, давай заготовочку, блядь. Хотел зачитать честно вам, блядь, но не получилось, 2 трека не заебали. Минута, братан. Минута. Все. Минута. Давай. Минута. Печёночка. Поехали. Печёночка по-видимому просит о пощаде. По стопорю зарядим чисто так здоровья ради. За тех, кто рядом или за любовь. И похуй с каким девизом встречаться бой. А так-то все по тактам, кореш тебе разложит. Чего будет башка, откуда сзади нарожие. Мы так похожи в этих синючих каруселях. Будешь буянить, видеть всех по пути к постели. По ящику пиздёшь, жена пиздится не по делу. Навалилась, накипела, надо бы мне что-то сделать. Рожу по телам мысли о самом главном. И вот уже кругу кентов наполняю плавно. Кто-то пиздит по телу, кто-то наполняет тару. Немного предисловий, и я волью отраву. Драма на душе, лечим папье-маше. Кругу кентюрингов знакомых и корешей. Ебать! Все, я пошел, блядь, бухом. Спасибо. Блядь, скоро B6, блядь, реально руки, блядь, вот так вот нахуй качают. Это намеренный, серьезно намеренный парень, одобряется такое отношение к творчеству, которые стремятся показать. Фу, ебать. Хотят О, ебать, зачитал, нахуй. так, МС, Юрьев.